Здравствуйте, дорогие друзья. Продолжаю свои повествования. Как я уже говорил, они направлены на то, чтобы хоть... Понятно, что у каждого будет все по-разному, все по-другому, но если какие-то схожие ситуации будет и поможет хоть одному человеку, знаешь, не зря я здесь сижу, записываю. Это, я вам так скажу, то еще удовольствие. Я же понимаю, что будут люди смотреть. Это не просто разговариваешь с человеком, это разговариваешь с многими, и ну, немножко неуверенность такой. Ну, я не думал, что так будет, вот это вот тяжеловато, мало скажем так. Больше стеснения, да, идет. Ну, такой очень. Ну, как я уже говорил, происходило, организм потихонечку оживал, насыщался кислородом, функции все возвращались. Уже привык к этому, что там с утра встал, а на ногу не можешь наступить. Там расходился вроде, было такое, сел, посидел, опять болит что-то, ну, это все там недельку, пару недель все это проходило, все. А вот проблема настала в одном. Проблема была еще, помимо физического, была она, ну, скажем, психологическая такая, что во мне появилось, ну, это появилось тогда, когда еще начало, ну, когда я задыхался, без аппарата, все, вот это вот недовольство, какое-то брезжание, какое-то вечно чем-то там бу-бу-бу ходишь, вечно какой-то вот, ну, такой вот негатив пер. И вот с аппаратом, это я в конце мая начал дышать, 31 мая, первый раз ночь с 31 на 1 июня этот, ну, задышал. А понял я буквально перед Новым годом, понял, когда вот это начинается у меня недовольство какое-то, знаете, как ежик становишься такой, сразу такой вот отталкивающий. Мне жена постоянно, ну, почему так реагируешь на какие-то ситуации очень остро, как-то быстро, остро так все. Нет, я не обижал ни словом, ничего, и ну, такого понятно, что не было. Все. Ну вот было вот это вот такое вот, ну, постоянно недовольный. Постоянно на негативе каком-то. Вроде и жизнь идет, все ключом. Ну, не то, что постоянно, но вот какие-то моменты такие, большую часть. А потом я понял, как-то так, да, пришла догадка, что вот у меня как-то организм заранее говорил, что со мной будет, что ли, как-то предупреждал, что ли. Знаете, вот получается защитная реакция организма на то, что мне плохо, да, и мне, ну, я-то понятно, что мне кажется, что вокруг как-то все начинают как-то давить, воздействовать, не знаю, посягать там на меня, там, на, не знаю как. Он начинал в ответку, вот такая защитная реакция у меня включалась. И я тогда понял, что, знаете, вот вечером раз на что-то буркнул такое, и я первый раз задумался, о, опять, наверное, ну, такая мысль проскочила, башка там, да, будет болеть, или там рука. С утра встаешь, локоть не можешь разогнуть. Оно ж, когда в маске спишь, спишь в одном положении. Там, вчера я 4:44 минуты опять начинается, сегодня 4:33 проспал. Когда лежишь, и рука упала на боку, я всегда на этом боку, это еще после операции привык, год больше спал на правом боку. И на этом боку мне удобнее спать. И получается, когда спишь, рука выгибается. Ну, обычно ничего не было. Сейчас подушку подкладываю. И вот перед вот этим всем только начинается у меня раздражение, уже такая мысль, что-то будет. И я тогда понял, что это, ну, что никакого нет там на меня давления, ничего нет. И начал успокаиваться. И, ну, в общем, довольно-таки быстро я понял. Так что я к тому, что если вы меняетесь, и вам говорят все окружающие друзья, кумовья, жена, что ты, что-то с тобой ты меняешься, все, то, ну, просто задумайтесь над этим. Я же говорю, кто бы мне это раньше сказал бы, ну, немножко по-другому жизнь, может, легче было. Ну, а так пережил это все, дай бог. Дай бог, все вокруг понимали, что что-то не так. Все, ну, кто не понимал, тот не понимал. Дай бог, чтобы с ними такого не было. Так вот, что хочу сказать.
Даже не знаю, как уже в принципе все сказал, в том плане, что случается, вы задумаетесь, что с вами происходит. Если вам говорят, значит, это не просто так, значит, ну, действительно есть проблема. И как-то ее думайте шире, что с вами и как происходит. Ну, мы это все преодолели. Сейчас, конечно, уже такого нет. Ну, видимо, уже все-таки все равно выздоровление идет полным ходом. И, конечно, уже сейчас лучше, уже, как говорится, веселее стал по жизни. Так что такие дела. Ну, что хочу сказать. Будьте здоровы, любите друг друга, следите за друг дружкой. Всего доброго.